Никогда у меня не было так много мелких прыщиков, как во время ремонта. И прям по телу. Видимо, это связано с тем, что когда делали стены, вся эта пыль попадала на тело, даже сквозь одежду. А в квартире было достаточно душно. А сейчас лето. И мало того, что хочется ходить в майках, мне еще и снимать новые коллекции в шоурумах. И честно, до сотрудничества с Voice я как-то не придавала высыпаниям какие-то значения, потому что кожа в принципе чистая, и этой сывороткой я пользовалась лишь точечно и в гормональные периоды, так скажем. Но сейчас я на себе прочувствовала всю эффективность. Кстати, такая проблема не только у меня, но и у мужа, потому что ремонт мы делаем вместе. И да, мы пользуемся одной такой сывороткой и не боимся, что бактерии с высыпаний попадут в баночку, потому что у всех сывороток Voice специально сделана не пипетка, а такой дозатор.